Уроки истории нельзя забывать, все очерчено вечностью, новому никогда не бывать, если погрязли в словесности. Эволюцию не остановить, но скорость ее разная. Люди должны насовсем забыть, мамона не всегда прекрасная. Мамона – внутренний паразит, сжирающий даже совестливость. Деньги, конечно, вечный магнит, ком нет ничего от совести. Люди забыли историю и ее уроки. Жизнь – не только плотный план. В плотном плане одни оброки. Жизнь – это вечности океан. Подумайте, в этом есть откровение. Жизнь – великая вечность. Плотный план – только явление в единой цепи бесконечности. Люди – не только подобие, они еще и голограмма. В плотном плане удобная, великая Бога-программа. Я творю в вас свою проекцию, выдавая каждому задание, чтоб составляли себе конкуренцию, проявив настоящее старание. Ведь сценарий давно известен. Ваша жизнь – игра Создателя. Каждый несет с собой весть, копия Бога в образе обывателя. Разорвать нужно ложные образы, вам религиями привитые. Вы – частицы великого образа, а не в духе рабы побитые. История – ложь постоянная. Вы не можете выбрать дорогу. Вы забыли, что жизнь многогранная, но целеполагание – стать Богом. Аминь, Отец Абсолют. Катрин, история человечества.